Приветствую вас на канале Умеренет. Сегодня мы с вами восстановим усилитель NAT304, померяем его характеристики и послушаем, как он звучит. На самом деле это достаточно неплохой усилитель. Вот у нас есть дополнительные, можно колонки подключать, бас, отключение темброблока, высокий баланс. Это у нас кнопка используется для записи кассет. 6 у нас есть входов, в том числе и фонокорректор. Ну, неплохой усилитель. Давайте посмотрим. Сейчас я покажу, что здесь на задней панели у нас. На задней панели мы можем подключить две пары акустики, что довольно-таки неплохо. Дальше мы видим переключатель Soft Clipping. Это для того, чтобы не было искажений в колонках на большой громкости. Здесь мы видим перемычки, которые подключают предварительный к конечному усилителю. То есть их можно отключить и использовать его либо как предварительный, либо как конечный усилитель. Это, кстати, штука хорошая. Какая у нас здесь проблема? Когда мы его включаем, у нас не работает правый канал. То есть, получается, левый канал работает, правый не работает. Иногда там что-то похрипивает. Вот. Для этого я разобрал этот усилитель, и сейчас мы посмотрим, в чем причина. Причина легко была найдена. Вот видите, только трогаешь реле, сразу появляется звук в правом канале. Очень часто начинающие радиолюбители начинают пропаивать вот эти контакты, они здесь пропаяны уже кем-то. Но проблема не в контакте ножек реле с платой, а проблема в контактах самого реле. Итак, сейчас мы его откроем. Смотрите, там вот у нас видно такие почерневшие контакты. Сейчас я их очищу спиртом и покажу вам поближе. Вот, давайте еще ближе посмотрим. Смотрите, там целый кратер у нас в одном канале, в правом. Вот, в принципе, с левым все нормально, а в правом вот такая проблема. И на обратной стороне там тоже небольшой есть отпечаток. Вот, в принципе, почему и не было звука. С помощью наждачки крупной, а потом более мелкой, можно обработать эти контакты, и они будут выглядеть как новые. Ваша задача при обработке сделать, чтобы они были не полукруглыми, чтобы они были плоские, чтобы всей поверхностью они соединялись между собой. И тогда будет все хорошо. Ну, идеальный вариант, конечно, это купить новое реле. Вот. Ну, нового реле у меня нету, поэтому мы проделали вот такое действие, и сейчас впаяем его. И еще обратите внимание на плату, чтобы вот такие места вы все попропаивали, если где-то найдете. Иначе тоже будут проблемы. Так, давайте сейчас я замеряю напряжение 62 вольта, это предварительный у нас усилитель. И в оконечнике там 32, второе 32 и 2 по 20 должно быть. Ну, вроде все в порядке с напряжением. Так, и, кстати, если вы покупаете усилитель и не знаете его историю, я рекомендую перед тем, как подключать к колонкам, сделать вот так, померять выходы. И на выходах у нас должен быть 0. В противном случае можно их спалить. Ну что, включаем, проверяем. Все, можно реле дергать как угодно, оно работает. Теперь я замерил АЧХ этого усилителя. И при включенном темброблоке у нас правый канал, басы идут куда-то вверх в правом канале. Левый канал более-менее. Давайте прослушаем. In the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm Так, выключаем. Давайте найдем виновника. А вот и наш виновник. Конденсатор. И я рекомендую сразу заменить оба. Это C159 и C160. 470 нанофарад, 50 вольт. Поставьте, и у вас не будет никаких проблем. Теперь давайте посмотрим АЧХ до и после замены этих конденсаторов. Вот слева мы видим частотную характеристику до, справа после. Ну, скажем так, это уже более-менее нормально. При включенном темброблоке. Так, теперь давайте, тут у нас есть еще два пациента. Это R333 на 47 кОм. И еще один резистор. Это R334 на 47 кОм. Что с ними не так? Если только включить усилитель и померять их сразу,
то получается у нас 55,9 градусов один и примерно такой же температуры второй, там 54,6. В работе они могут нагреваться больше 100 градусов. Давайте посмотрим в книжке, какой мощности должны быть эти резисторы. R333 и R334 у нас 47 кОм и 0,5 Вт. Полватта мощности. Они перегреваются, и часто на платах можно увидеть их вообще сгоревшими. И обугленные такие там платы. Поэтому мы поставим помощнее. Это у нас 2-ваттный, точно такой же резистор, но 2-ваттный. Я поставил их, поменял, поднял немножко над платой, чтобы они не нагревали. И вот разница между тем, что было, и тем, что есть. Теперь проблем быть не должно в дальнейшем. Также есть еще два. Это R917 резистор и R918. Они оба на 180 Ом и тоже используются в стабилизации. Давайте посмотрим R917 и R918. У нас они 180 Ом и 1 Вт. Там уже стоят 2-ваттные, скорее всего их уже меняли, они уже сгорали. Я поставил такие же самые, но приподнял их над платой где-то на полсантиметра, чтобы они не так нагревали плату и лучше охлаждались. Также я поставил вот два радиатора. Все, что очень сильно греется в усилителе, и это усилитель не класса А, мне это не нравится, поэтому надо, чтобы оно не грелось. Давайте проверим конденсаторы в этом усилителе, есть ли смысл их менять и в каком они состоянии. Начнем с самых больших. Это у нас получается конденсатор, должен быть 10 тысяч микрофарад. У нас 82 тысячи микрофарад. ESR нормальный. Не забывайте разряжать конденсаторы перед тем, как проверять, иначе ваш прибор выйдет из строя. Второй смотрим. Второй у нас 8446 микрофарад. ESR нормальный, но емкость у них немножко попадала уже. Уменьшилась емкость. 100-вольтный у нас 667, должен быть 680, но это, кстати, нормальный. И 25 вольт 10 тысяч микрофарад 7500, а второй 7300. Я решил их поменять на новые. Вот эти два у нас 10 тысяч микрофарад 25 вольт самва, и я взял их 105-градусные, потому что они там реально греются. Вот эти два, это у нас 10 тысяч микрофарад 50 вольт. Я их все мерил, они соответствуют заявленным характеристикам. И вот эти 100-вольтные конденсаторы я поставил тоже Samva 100 вольт 680 микрофарад. То есть я их поменял, чтобы соответствовали параметрам усилителя. Также есть такая штука, контакт я использую для того, чтобы смазывать контакты наших регуляторов. В данном случае смажем громкость и все остальные. Потом проработаем их немножко. Какие у нас заявленные характеристики на 304 от производителя? Номинальная мощность на 8 Ом 35 Вт, максимальная мощность 8 Ом 42 Вт, это уже такая максимальная, и пиковая мощность на 8 Ом 120 Вт. Ну, пиковая мощность это, наверное, 0,01 секунду, если дать сигнал, то он выдаст 120 Вт. Мы проверим, но в более реальных условиях. Гармонические искажения 0,01%, частота 20-20 тысяч Гц. Уровень шумов при 1 Вт 91 дБ, при номинальной мощности 106 дБ. Давайте замерим мощность. Постепенно будем добавлять сейчас сигнала, посмотрим, сколько он сможет. Добавляем. Оп, оно его само срезало. То есть, в принципе, при небольшом импульсе, допустим, какой-то будет бас, то, в принципе, оно выдаст его без искажений. Я потом отдельно замерю кратковременную нагрузку. А сейчас мы посмотрим, сколько он может выдать постоянной. Так, сейчас я выровняю. Ну, получается 47,5 Вт на 8 Ом. Неплохо. Постоянной нагрузки переключаем на 4 Ома. Смотрим, сколько он выдаст при 4. При постоянной нагрузке у нас получилось 52,5 Вт. Ну, неплохо. Меандр, кстати, тоже показывает ровненький. Пока мне все нравится. Пока все хорошо. Немножко там греется усилитель, но как бы не критично. Давайте его замерим с помощью программы RMA. Так, я здесь все уже подготовил, подключил. Сейчас я вам, тем, кто не знает, объясню,
как это все вообще работает и меряется. И что это за программа такая. Смотрите. Вот у нас идет, я подключил осциллографом левый и правый канал, а это у нас показывается уже этот канал обработанный, то есть какие у нас идут искажения. Вот у нас идет с выхода усилителя на резистивную нагрузку. Дальше у нас есть переключатель 4 и 8 Ом. Потом с этой нагрузки идет на вход аудиокарты. И с выхода аудиокарты идет на вход нашего усилителя. Таким образом, получается замкнутый круг, и сигнал, который идет на вход, на выходе программа анализирует. И таким образом узнает, какие искажения. С помощью этого окна мы можем контролировать, какие гармонические искажения, ну и, соответственно, есть ли перегруз. Сейчас давайте померяем кратковременную нагрузку, сколько она может выдержать. То есть я буду контролировать, чтобы не было перегруза с помощью РМА, а по осциллографу у нас получается кратковременная нагрузка 72 Вт на 8 Ом. Ну, я так скажу, неплохо. Видите, чуть-чуть больше добавить, на осциллографе не видно, а РМА уже показывает, у нас идет перегруз. То есть, в принципе, если будет бас, то оно может выдать кратковременно неплохой бас. Так, 4 Ома у нас получается 76,5 Вт, кратковременная нагрузка. Неплохо, неплохо, честно говоря, я даже не ожидал. Так, теперь тестируем с помощью РМА с нагрузкой 8 Ом. Что мы будем тестировать? Это предварительный усилитель. Затем мы протестируем усилитель полностью весь с мощностью в 2 Вт. Затем в 20 Вт и 60. И между собой сравним эти характеристики. Давайте посмотрим замеры предварительного усилителя. То есть мы отключаем оконечник и берем прямо с предварительного усилителя, замеряем характеристики. Что мы видим? По АЧХ, частотная характеристика. АЧХ у нас идеальная. Я бы сказал, вообще супер, никаких вопросов по АЧХ у нас нету. Все ровненько, там практически нету завалов. По шумам 110, он бесшумный. Предварительный усилитель у нас не шумит, отлично. Динамический диапазон у нас в порядке, вот 103 дБ, отлично. Очень хорошо. Гармонические искажения. Можно сказать, что их нету. Интермодуляционные искажения у нас в порядке. Так, взаимопроникновение стереоканалов тоже неплохо. 86 это хорошо. Гармонические искажения, переменная частота 0,03. Тоже все отлично. Предварительный усилитель у нас программка поставила оценку очень хорошо. Я с ней согласен. Так, теперь смотрим результаты замеров РМА. Это у нас идет уже предварительный с оконечным усилителем и нагрузки 8 Ом. Подключаем оконечник. То есть предварительный с оконечным соединяем и уже снимаем с оконечного. Значит, что мы видим? 2 Вт АЧХ у нас отличная, 20 Вт точно такая же практически, 60 Вт точно такая же. То есть АЧХ у нас от Вт не меняется, оно у нас ровненькое. По шумам. Значит, по шумам у нас при 2 Вт немножко больше, 20 Вт у нас идет меньше и 60 Вт. В принципе, шумов, можно сказать, нету. Усилитель абсолютно не шумный. Динамический диапазон у нас при 2 Вт немножко меньше идет. Вот 20 Вт и 60 Вт динамический диапазон, ну, в пределах 100. Это хорошо. По гармоническим искажениям. Гармонические искажения у нас при 2 Вт, можно сказать, их опять-таки нету. Чуть-чуть третья гармоника там со второй вылазит. А вон и пятая, кстати. По 20 Вт уже у нас третья пролазит немножко больше, третья, пятая, ну и остальные. Но опять-таки это не критично. Это не критично, учитывая громкость 20 Вт. А на 60 Вт тоже, кстати, неплохо. Очень неплохо. Я бы сказал, даже очень даже хорошо. Учитывая, что это максимальная мощность там, для этого усилителя. Больше, чем даже обещает производитель. Интермодуляционные искажения 0,01, 0,01 и 0,05 получается. Так, потом по взаимопроникновению стереоканалов у нас все хорошо. При 60 Вт почему-то немножко меньше, оно чуть ухудшилось. Интермодуляционные искажения, переменная частота
0,2, 0,08, 0,27. Неплохо. Так, мы видим полностью отчет 2 ватта 20 и 60. Это по характеристикам. Можете нажать на паузу и посмотреть более детально. Давайте сравним нагрузку 8,4 Ома при средней мощности. Средняя мощность, это будет 20 ватт. Значит, по АЧХ 8 Ом и 4 Ома у нас все практически одинаковое. По шумам точно так же. Гармонические искажения у нас идут 0,03 при 20 ваттах, а при 4 Омах и 20 ваттах идет 0,05. Шум, искажение плюс шум 67 и 62. Интермодуляционные искажения 0,15 и 0,31. Взаимопроникновение каналов 76 и 9, 76,5. И интермодуляция на 10 кГц у нас 0,083 и при 4 Омах 0,11. Программка сказала неплохо, хорошо сказала. Опять-таки по шумам у нас немножко 4-омный, чуть-чуть больше шумов, но незначительно. Динамический диапазон в порядке, гармонические искажения плюс шум. Чуть-чуть больше гармонических искажений, но не намного. Я бы сказал, не намного. А интермодуляционные искажения 0,01, 0,3. Знаете, в принципе, я смотрю очень даже неплохо. Очень неплохо при 8 Омах и при 4 Омах. Я не думаю, что на слух вы сможете отличить. Значит, по поводу мощности, что мы замеряли. Значит, 8 Ом. Постоянная мощность получилась 47,5 Вт. То есть мы даем сигнал постоянный и снимаем 47,5 Вт. Это без искажений. Дальше 8 Ом пиковая мощность, 72 Ватта получилось. То есть если у вас играет, допустим, играет какая-то музыка, во время баса он может выдать кратковременно 72 Ватта. 4 Ома постоянная мощность 52,5 Ватт у нас получается. То есть это все у нас больше, чем даже заявил производитель. И 4 Ома пиковая мощность 76,5 Ватт. То есть он может влупить при басе 76,5 Ватт и бас будет чистым. Это очень хорошо. Результаты мне эти нравятся. Давайте послушаем музыку, как он звучит. Включаем и наслаждаемся. Ну что я могу сказать, валит он так нормально, я скажу, достаточно чисто играет. Очень неплохой усилитель получился. Рекомендую, если у вас, тем более цена его совсем шаровая обычно. Даже по характеристикам немножко лучше по мощности, чем заявлено производителем. С виду он достаточно симпатичный, единственный минус по корпусу, он очень сильно маркий, то есть его надо очень аккуратно с ним. По звуку и по качеству звука у меня к нему претензий нету. Допустим, вы захотите купить усилитель, можете зайти на форум на любой и спросить, вот, на 304 хочу купить, что посоветуете. Они его сразу там обосрут, потому что вот это типа дешевая модель, линейка, и сразу вам будут впаривать там за $1000 какой-то над. Никто ничего не замеряет, поэтому у меня и пришла мысль такая, брать, вот если где-то мне будут попадаться какие-то такие усилители, то просто замерять, показывать характеристики. На свои деньги, сколько сейчас его можно купить, он звучит замечательно. Понятно, что это не самый топовый усилитель, но как бы цена-качество. Он хорошо звучит. И я, честно говоря, он мне понравился.
Спасибо, что смотрели наше видео. Подписывайтесь на наш канал. Всего доброго, до свидания.